Всем привет! В сегодняшнем видеообзоре хочу с вами поделиться вариантом обтяжки деревянной шкатулки бархатом. Бархат я выбрала серого цвета стрейч, тянется он только в одну сторону. Также в конце видео я покажу разницу в использовании различного клея для обтяжки. Надеюсь, видеообзор вам понравится и будет полезен. Приятного просмотра! Способ обклейки, который я покажу сегодня, немного отличается от того способа, который я показывала в видеообзоре с замшей, как обклеить шкатулку тканью. Посмотреть можно по ссылке вверху. В нижней части шкатулки я хочу сделать только один шов. И давайте приступать к работе. Для того, чтобы начать обклеивать шкатулку бархатом, сначала я уберу с нее всю фурнитуру. Это зажимы и замок. Начну я с крышки. Бархат буду вырезать захватом для того, чтобы хватило ткани обернуть внутренние края крышки. Клей ПВА наношу только наверх крышки, распределяю клей по всей поверхности равномерно, а затем сверху накладываю бархат. Бархат я накладываю не растягивая и таким образом, чтобы все края выступали одинаково со всех сторон. Затем сверху кладу чистый лист бумаги для того, чтобы вышла лишняя влага, и ставлю пресс. В качестве пресса я использую подручные материалы, обязательно что-то тяжелое и с ровной поверхностью, так как от неровной поверхности останутся следы, и это все будет видно на ткани. По времени советую выдержать хотя бы 30 минут. И пока крышка под прессом, я займусь низом шкатулки. Я хочу обклеить низ шкатулки так, чтобы был только один шов, который будет располагаться с обратной стороны шкатулки между зажимами. Для этого я измеряю шкатулку в высоту и общую длину всех сторон. В высоту шкатулка 5,5 см, но я буду вырезать бархат с захватом, то есть 10 см. Общая длина всех сторон получается примерно 60 см. Я буду вырезать на 10 см меньше, так как в этот раз я бархат буду растягивать. Поэтому бархат нужно вырезать таким образом, чтобы он хорошо растягивался в длину. Далее этот отрезок бархата я соединю с помощью нитки с иголкой аккуратными маленькими стежками. Теперь выворачиваю бархат лицевой стороной наверх и, растягивая, надеваю на низ шкатулки, распределяя со всех сторон равномерно. Теперь клеем ПВА промазываю каждую из боковин, таким образом закрепляя бархат на них. После того, как все боковины внутри и снаружи будут закреплены, я займусь углами. Далее нужно сделать эту часть шкатулки тоже красивой, скрыть этот бархат. Я разрезала углы и с помощью ножниц уберу лишний бархат. Если не убрать лишнюю ткань, при проклейке она будет заходить друг на друга и давать лишнюю толщину. И соответственно шкатулка будет стоять на поверхности неровно. И с помощью клея ПВА я фиксирую бархат на этой стороне. И конечно, теперь я это все отправляю под пресс. И в качестве пресса у меня вот такие коробки подходящего размера. И за это время крышка уже подсохла и бархат хорошо закрепился. Можно приступать к обклейке боковин крышки и закрепить на ней фурнитуру. С помощью ручки отмечаю расположение фурнитуры, затем это место промазываю клеем ПВА, фиксируя таким образом бархат
и ставлю фурнитуру. Также я поставила замок на низ шкатулки, зажимы буду ставить в конце, после того, как обклею внутри шкатулку. Далее проклеиваю до конца стороны крышки. Убираю лишний бархат со всех сторон. Делаю это аккуратно, чтобы впоследствии получился аккуратный шов на стыках. И лишний бархат я сразу не отрезаю весь, а оставляю немного. Так потом будет легче сделать ровный шов на стыке. Также нужно сделать ровный шов на стыке, который находится внутри крышки. Для этого с внутренней стороны я убираю лишний бархат наискось. И вот так это выглядит. Все швы на стыках смотрятся аккуратно. Теперь я обклею клеем ПВА все стороны, которые находятся внутри крышки. И пока крышка находится под прессом, я перехожу к низу шкатулки. Здесь тоже на стыках, которые переходят вовнутрь, нужно сделать ровные швы. С помощью ножниц я прорезаю углы и убираю немного лишнего бархата. И далее бархат здесь я немного натягиваю и фиксирую с помощью клея ПВА. И вот такие аккуратные швы получились, и теперь перехожу к дну шкатулки с лицевой стороны. И чтобы закрыть это место и сделать его красивым, я буду использовать тонкий картон и бархат. Отмеряю нужный отрезок картона, убирая со всех сторон по 3 мм. Далее отрезаю под этот картон бархат с захватом примерно с каждой стороны по 1,5 см. Клей наношу на картон, затем накладываю его на бархат и отправляю под пресс примерно тоже на 30 минут. Затем закрываю края картона и убираю лишний бархат с помощью ножниц. Теперь соединяю заготовку с дном шкатулки и отправляю под пресс. И спустя время получился вот такой низ шкатулки всего с одним швом. Смотрится все очень аккуратно, и впоследствии этот шов можно задекорировать какой-нибудь фурнитурой. И остался последний этап в работе – это обклеить шкатулку внутри бархата. Для этого я измеряю шкатулку в ширину, в длину и высоту внутри. Для заготовки из картона я уберу из ширины и длины по 0,5 мм, а с высоты я уберу примерно 2 либо 3 мм. Я это делаю, потому что бархат и картон дадут свою толщину со всех сторон. Мне нужно, чтобы эта заготовка легла внутри шкатулки ровно и не торчала сверху со всех сторон. Далее я рисую шаблон из картона и затем под этот шаблон буду вырезать бархат с захватом. И вот такая заготовка получилась. Теперь с помощью линейки я отогну края. Точно таким же способом я подготовила шаблон для крышки шкатулки. Перед тем, как вклеивать заготовки вовнутрь шкатулки, сначала я их примеряю. Если края где-то забольшие, их можно подкорректировать с помощью ножниц. И если же все идеально подходит, можно начинать проклейку. Клей ПВА сначала наношу на дно, а затем только промазываю стороны шкатулки. После этого вставляю заготовку и отправляю под пресс. И вот таким образом я формирую пресс внутри, используя для этого различные подходящие предметы. Освобождаю части шкатулки от пресса и добавляю зажимы на шкатулку. Когда будете добавлять зажимы в таком положении, обязательно придерживайте обе части шкатулки рукой. И вот такая шкатулка получилась в сером бархате. А далее поделюсь с вами тестом на воздействие клея на различные материалы. Подготовила образцы двух видов бархата, простой и мраморный, и также взяла замшу. И тестировать буду клей Момент Кристалл, горячий клей и клей ПВА.
И начну с клея Момент Кристалл. И как видно на видео, клей Момент Кристалл через замшу почти не просочился, потому что замша очень плотный материал. А на 2 образцах бархата он виден, и после высыхания эти следы останутся. Далее тестирую горячий клей. И здесь видно, что клей не просочился наружу через материал. Единственная проблема – это то, что видно использование горячего клея. Его почти нельзя нанести равномерно, и так как он быстро высыхает, остается его ребристость, которая видна через ткань. И далее клей ПВА, который, я считаю, и нужно использовать для таких работ. Здесь клей нигде не просочился, ткань лежит равномерно и смотрится все аккуратно. Единственное, с этим клеем работать дольше, потому что нужно поэтапно сушить каждую деталь отдельно. Также нужно правильно подобрать под каждую деталь пресс. Но если вы хотите, чтобы ваша работа смотрелась аккуратно и красиво, я советую использовать клей ПВА. Теперь по поводу вот таких зажимов. Я их не советую использовать. От них остаются вмятины, которые потом видны, так как клей уже высох и принял форму. Также эти зажимы полностью не фиксируют всю поверхность, которая должна быть под прессом. И на сегодня это все. Напишите, пожалуйста, в комментариях, понравился ли вам такой вариант обклейки шкатулки бархатом. Буду очень рада обратной связи. И уже в следующем видеообзоре я поделюсь с вами процессом декорирования этих 2 шкатулок. Одна в замше и вторая в бархате. И если у вас остались еще какие-либо вопросы, пишите, я с удовольствием на них отвечу. До встречи на канале. Всем пока!